Вы здесь, что ли? Да. Вот, квартиру я делал. Все. Принесли мебель. Вот это кухня. Это потолок. Вот еще вся мебели нету. Вот стена какая. Вот бра как горит. Вот. Один бра, второй бра. Вот это люстра. Сейчас я включу. Вот он. Люстра. Вот уже зал готово. Это зал. Уже готово. Сейчас. Включим ленту. Вот. Вот ленту я включил. Вот наш потолок. Вот такой. И они. Вот. Кухонную мебель поставили. Еще не соединили ничего. Хозяева. Вот стол купили. Вот это тоже новый. Диван, кресло. Вот угловой. Под это. Вот. Скоро Новый год. Наша елочка. Вот. Это все. Хозяйка. Это сама хозяйка, дизайнер здесь. Вот такой ремонт. Вот зал так получился. Вот такой ремонт и получился, и все, больше ничего. Там еще, да, кстати, есть еще этот, вот такие, вот там, лампочки. Ну, вот это светильники, вот, круглые, вот они. Сейчас я включу. О, посмотрите, сейчас видно будет. Во. Вот я включил все. Стена. Декоративная штукатурка. Травендина называется. И так карта мира. Так и называется. Вот и мебель кухни они купили. Уже все установили. Вот так. Еще дверь на этом. Укрытие. Так что вот.
Вот такая работа. Может, кому-то нравится, может и нет, я не знаю. Ну, работа непростая. Ну, так что вот какой батареи я сам от всех батарей соединил. Я сам лично своими руками делал. Там, не знаю, от кусков я собрал эти батареи. Здесь телевизор, наоборот, стоит. За этим телевизором тоже батарея такой же. Я сам собрал с куски. Ламинат все уже положил. Вот двери нету. Скоро будет двери здесь. Дверь ставится 90 размером. Кухня 4,70 размер длиной. Вот так. Завтра буду ставить все, что нужно. Ну так. Вот это есть эти, как завтра вытяжка буду, вон туда вытяжку вытаскивать, потому что нельзя было до кухни, там не определен был место, откуда вытащит. Ну, так, все нормально. Так что, если хотите заказ какой-нибудь, я сам личный, я сам мастер, я никакой не посредник. Я сам все делаю, я сам снимаю. Это своя личная работа. Ну, все, друзья. Вот так, товарищи, друзья и будущие знакомые. Ну, вот такой система. Ну, все, пока. В следующий раз еще раз ставлю.